Помніте, то те саме практично по поводу «Бабушка, это у вас творог или сметана. Такое. У нас в ефірі сьогодні точно не такое. Все зрозуміло. У нас сьогодні animal session. Одна дівчина і кілька хлопців. А це означає, що в них такий талант. Чесно, ми самі чули, коли вони чекались, та я не можу вже втриматись. Доброго ранку, любі друзі. Доброго ранку. Доброго ранку. А що ви нам заграєте? О, Ну, давайте. Три, два, один. А, оплески. Такой активный ранок Я не знаю, как теперь ноги ну? Саша, классно, ребята Обалденно просто Знаете, такой редко чили пеппер, честно говоря По саунду так это точно Молодцы, слушайте, вы у нас уже были Давно-давно, да? Когда я был юнцом усов. А скажите, что изменилось с того времени? Много чего изменилось на самом деле Наш взгляд на жизнь На музыку мы стали по-другому играть, по-другому все видеть, слышать. Отбол мы записали. Так. Издали свой, можно сказать, первый альбом, потому что все альбомы записаны до того. Не находилось возможности финансовой. Слушайте, а насколько сейчас вообще актуально записывать альбомы? Ведь вы говорите о финансовой стороне, то есть о монетизации вашего таланта. На самом деле ведь не, не вернется, по большому счету. Ничего, если вы записываете пластинки сейчас. Но, но, знаете, находятся все-таки люди, которые оценят до сих пор. Вот до сих вот. пор эти 10 Тогда, человек конечно, ходят по Киеву, покупают диски. Можно поставить, да, и там... Да, кстати, я слышал, что вы собираетесь дать своему альбому какое-то озвучение 60-х, 90-х, 80-х, таких, ал ол такую, да? Ну, мы на самом деле очень, как бы, любим, почитаем хард-рок 70-х, вот, Zeppelin, Deep Purple, Pink Floyd. Это заметно. Вот. И, как бы, мы стараемся совмещать старое с новым, вот. Потому что старая это стильно, и ну, никогда не выйдет из моды. Если говорить о стареньком, то вы же когда начинали, у вас вообще ну, у вас совершенно совершенно другой состав был, был совершенно другой вокалист. Потом вы нашли Сашу, или Саша сама нашлась? Как все произошло? Сашу Сашей познакомил у нас Сашин отец, он тоже известный в нашем городе, мы из Николаева, музыкант. Вот а потом. Познакомились мы с Лешей, и все так как бы завязалось, что решили, что пора нам ехать из родного города, попробовать покорить столицу. Ну, вот мы у вас. Сколько вы... лет вы уже у нас? А, пять. Пять лет. А в общем, лет, наверное, 10 целых, да? Или нет? В а группе 10 лет. Вот как я угадала, а, замечательно. А отец, отец Саши угрожал вам? А нет, ничем не угрожал? Ну когда наставил, чтобы взяли дочку в группу. Ну, главное, чтобы алкоголя много не было. И... А, это условие То есть и... папа не следит, да? Да. Райдер, чтобы, да, тоже Папа можно, кстати, выигрыш. передать привет, я думаю, нас Здоровый. смотрит, да, сейчас. Да, вряд ли. Он на самом деле не здесь. Папа в Индии. Папа, привет. В общем, я не знаю, видишь ли ты, слышишь ли ты нас, но. Сашенька, у нас, день. Есть, у нас есть официальный сайт канала М1, куда обязательно попадет и э, сегодняшнее ваше утреннее выступление. То есть э, m1.tv Вы можете посмотреть архивные записи, в которых вы найдете наверняка и этих музыкантов, но также официальная страница ВКонтакте. Я думаю, вы расшифровывали уже, Ярошенко, что такое Animal Station и почему вы так назвались. Но я же не он, я этого не слышала. Расскажите мне, пожалуйста. Дело в том, что вы знаете... Долгая история, длинная и не всем понятная, поэтому. Давайте мы сойдемся на том, что это была такая группа Grateful Dead. Вот они свое название взяли из случайных страниц, абзацев, книги. Вы поступили так же? Ну, примерно. Скажите, ваша тематика ваших песен это, да, вот экология, защита животных? Нет? Да. Последний альбом, как бы, называется Beautiful World. То есть мы. Решили записать музыку о прекрасном, о прекрасном мире, э, что на самом деле нам нужно всем проснуться и беречь наш мир. Вот, как бы это основная тематика то нашего есть, альбома. То есть вот этого «I need you, I love you, baby» вот этого не будет вообще? Ну как же, любовь это тоже часть нашего мира, правильно? Ну, если не к миру, к женщине, к мужчине будет такая тематика песен в альбоме? Да, посвященная 8 марта. Тоже будет, да? Конечно. Обязательно. Я, кстати, думаю, что, в принципе, это нормально, когда в альбоме есть песня о животных, но все-таки в вашем названии есть частичка животного мира, она присутствует, Animal Station. А, скажите, сейчас у нас будет песня о животных или все-таки, как сказал Вадим, I love you, I need you, I want you, good morning? В 17, -м, 17 -м сонете. Следующая песня называется Beautiful World. Это такая легкая весенняя песня, чтобы все слушатели, все, кто сейчас смотрит, Гутен Морген проснулись бодрячком, выпили чашку кофе и чая и пошли на работу припеваючи. В общем, Beautiful World наша композиция. Wonderful World и Wonderful Group, на самом деле, да? Я не думаю, что кто-то по той стороне экрана сейчас с нами не согласен. Ребята, правда, очень фирменные, очень драйвовые. Спасибо вам большое. Вы крути, залишайтесь такими и приходите до нас еще Это был гурт Animal Station. С добрым ранком вас, с бюджетом Могином. Повернемся за несколько минут. с нами.